привет, с вами сегодня Паша и добро пожаловать на новый ролик по игрушке Chicken Gun. Мы продолжаем играть в замечательную игру Chicken Gun. Мы опять поиграем в дуэльку, какую-нибудь дуэльку. Это знакомое какое-то лицо, если честно. Так, и мы будем играть. Так. Титул. Давай, заходите, давайте. Харе, 38 минут уже. И Танеш. Чего, не выходите, а? Достали. И давайте еще запитышков еще один зайдем, запитышков. Давайте тоже так сделаем. Куда ты пропал-то? Где? А, слышь ты? Да блин, куда мои пули летят? Ой, я утекаю. Блин. Так. Минус по нашему дверь. Капитан Смельчак. Берем лазерку. Блин, ай! Кобыла. Так, все, я один остался. Блин, НТшечка. Знаете что, давайте за пушки. Минус. Где последний? А вон он. По-моему, Хадивагис уже этот. Все, и он идет уже. Блин. Где это он? Да где он? Ну что там? Слышь, куда ты делся? Да блин, уже выходить начинает. Так... А, он вышел. Ладно, буду сдохвать. Делать нечего. А, все. Титул. Блин, снайперские винтовки мне завалили. Так, ладно, давайте, ребят, выйдем с этой катки. Она какая-то, я не знаю, неинтересная. Чикинганчик. Погнали. Зарубимся у чикингжон. Так, давайте чикинганчик. Не понял. Не понял. Не понял. Не понял. Не понял. А, подожди, это че так? А как предметы тут спавнятся? Вы видели? Я не понял, что это было. Вы видели, там предметы были?
ты читер. Очень так. Блин, тупой Google. Кто читер? Блин, нет, только не надо читаков нам тут. Читер. Нет, ты читы опять, он читак. Ты вы... Блин. Да блин, тут два читака, тут за нас играет читак, и еще один за нас тоже читак играет. Бесконечными патронами. Да нахера вы читы качаете, я не понимаю. Ну блин, что они... Все, левая скатки. Ну блин, достали читаки, они читы появляются почти во всех играх. Читы, достали эти читы, если честно. Нет. Заколебали эти читы, если честно, ну реально. А тут хотя бы читаков нету, да? Да блин, тихо. На 24К. Опять нас очень много. Так, закидывайте. Бам. Не багайся, а то забагаешься и будет пипец. Так. Это мы убираем. О, игра началась. Все, погнали. Блин, сиреноголовый. Все, где спасся? Эй, блин! Это Габелла. Что мне делать? Так. Что мне делать? Взять тачку. Тачка. Блин. Я забагался. О. Ну каких 20? Ну нет. Ой, боже, только не это. Я уже волноваться уже начинаю. Блин, думала, обычно катку, тут уже опять 20 человек выдумали. Боже, блин. Это картоп. Это не картоп. Так. Идет. На. Чекай. Нет, значит у нас. Габелла! Блин, ну нет! Ай. Берем лазерку. Блин! Не убегай, не убегай, я убегаю. Один есть. Одного у нашего загасили. Да чел, ну не мешай. 3 осталось всего лишь. Все.
Блин, ну как? Ну блин. Выходим. Что-то катка у нас вообще что-то не клеится сейчас. Она вообще не клеится. Погнали еще катки. Поиграем. Блин! Да как? Ну ладно, ребят, на этом все. Не забывайте делать стандартные туповские делишки. Всем огромное спасибо за просмотр. Всем удачи и пока-пока.